Вокруг меня уже, наверное, почти весь инструмент, как есть электрический, так и большинство аккумуляторных. И вы знаете, я подтверждаю свои слова много лет, которые я говорю, и которые многие из авторов, которые считают себя супераккумуляторщиками, не понимают, что все аккумуляторы одинаковые. И проблема, если повторяется здесь, то она будет в другом месте такая же, при такой же ситуации, только при другой емкости или другой химии и так далее. Ладно, сегодня смотрите, я разобрал моторчик. Во-первых, надо разобраться, почему у меня колесо спускает. Вчера накачал очень хорошо. Меня прям раздражало, что на старом моторе, что вот этот я купил в лохматом году, что-то тысяч за 8, ну, с доставкой в десятку мне обошелся. Это хороший мотор, 60 на 72 киловатт. Короче, проблема такая, что когда едешь, колодки периодически начинает, ну, как бы такой звук. Хрись, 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 ну, свист. Я не буду прям отвратительно. Короче, разобрал колесо, я уже сделал. Здесь была так же, как и у автомобиля, вот здесь вот отбойка. Ну, то есть выгрызла в центре, и вот здесь вот бортик был. Причем бортик, он был как раз как звук. Звук был не постоянный, то есть колодки постоянно не вылетали полностью вот сюда за периметр, да, а вылетали, как бы неправильно я сказал. Короче, здесь у нас вместо круга отработки эллипс. То есть вот здесь вот нету, а вот в этих частях, например, есть. И получается такой звук. Едешь как на поезде, знаете, тух-тух, тух-тух, только тут креш, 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 креш. Вот этот звук такой пронзительный, как металл об металл скребет. Ну тут отработка, конечно, на колодках дикая. Ну, тормозят. Борозды просто адские. Короче, суть в чем заключается. Я бортик этот срезал, и насчет инструмента потом мне будут все говорить, что надо нормальное покупать и так далее. Короче, для вас, деятели, когда пользуешься инструментом и знаешь, зачем он тебе нужен, и я уже вот этим и точу, и подпиливаю там, где обычной болгаркой не подлезть. Вот как вот сюда подлезть, например, 125, даже 115 болгаркой. Я тут могу вот так вот, таким вот образом, видите, вот так вот по периметру. И вот бортик я таким образом спилил. Единственное, что косяк у меня вот здесь вот, это я аккумулятор перегрел, у него явно разбалансировка, так что этот инструмент суперский. Далее, после того, как я пальцем вот так вот посмотрел, что нигде ничего не осталось выпирающего, то есть вот таким вот образом бортика этого нету, я его спилил, я просто взял наждачку и таким образом подровнял. Вот мне единственное, знаете, что смущает, насколько хватит вот этой гильзовки внутренней, по которой идет торможение. Хотя, что там мотору достаточно много лет, что здесь, мне кажется, надолго еще хватит. Сейчас буду ту же самую процедуру проделывать, но только с наждачной бумагой. Очищу колодки, продую. И вот эти вот, тут тоже есть риски такие очень высокие. Тоже уравняя их в подлицо, чтобы ровная была поверхность. Причем, смотрите, самое интересное, в центре более-менее, а вот здесь вот по краям, особенно вот здесь вот, прям вот явно выражены, вот они торчат. Вот это вот, вот это. Сверху вот эти три штуки. То есть колодка у нас сточена неровно, а имеет вот такой вот излом, искус. Соответственно, вот там вот больше, вот здесь вот меньше. Только вот больше там осталось, где вот эти канавки. Короче, вот эти канавки я срежу сейчас наждачкой. Но здесь просто берем брусочек, наждачку, и таким вот образом можно вот так вот, либо через брусочек можно по поверхности вот так вот выравнивать. Вот, и от этого колодка выровняется, после чего можно все это дело обратно пересобрать. Да, моторчик в лохматом году купленный, он купленный в 2014 году, поэтому на тот времен денег это стоило очень много. Это стоило примерно около 270 долларов за мотор этот, если в долларах вам интересно. А в рублях где-то 8000 рублей. То есть там курс был около 30-31 еще. И с тех пор у меня этот моторчик лежал.
Я сначала не знал куда, а потом, когда вот такой транспорт начал у меня появляться, соответственно, я знал куда. Но там у меня был на 48 вольт. И потом, как я купил этот электромотоцикл, я чисто ездил на заводском, потому что мне полностью оно все устраивало. А когда начались с ним проблемы, покрышка износилась. Я поменял покрышку, потом вот этот звук появился, ну я думал, что это новее колесо. Нет, здесь у Хайдухана еще сильнее, чем мое. Я ухайдахивал, получается, за 10 лет, в том году же я поменял, за 10 лет. А здесь человек ухайдохал буквально за год или два. Я не знаю, как он эксплуатировал его, но за год или два так ушатать, что у меня колодки и вот эта внутрянка находится гораздо в лучшем состоянии, чем здесь. Также обращаю внимание, что очень важно отцентровать заднее колесо, чтобы оно стояло у вас ровно. Не вот под таким, не вот под таким углом. Это износ, соответственно, протектора покрышки. И плюс на кочках будет какому-то подшипнику сильнее доставаться. За счет этого будет как раз эллипс на тормозах. То есть, если эллипс на тормозах у вас вылез, значит, у вас колесо заднее нужно правильно подогнать. То есть, оно должно быть вот таким вот образом. Не вот так смещено, не сюда, а именно ровно. И надо это все убеждаться. Можно это сделать линеечкой относительно, например, этой точки, да, и, например, стойки вот здесь. Но это уже неправильно, потому что наваривают как хотят. Поэтому можно просто длину отсюда до сюда или до вала рассчитываем там и тут. И таким образом линеечкой тоже это все центровать. Вот таким вот чудесным образом сейчас буду это все дело допиливать, доделывать. Болгарка суперская, она мне уже много раз пригодилась. Так что вот такие дела. Если вы увидите этот обзор на втором канале болгарки, распаковку или все, знайте, что я ей уже пользуюсь. Получается, я ее купил когда? Еще в конце зимы. И очень много я ей и ножи точу, и все. И она меня полностью устраивает. Опять-таки, смотря для каких целей. Для моих целей полностью устраивает даже то, что здесь сдохлый аккумулятор, а их в комплекте 2. Но потом переборка, другие банки, это все будет в других роликах. Но пока что на этом все. Всем удачи. Короче, странно, ниппель не пропускает, покрышка не пропускает. Ну что-то же пропускает, раза 3 проверил. Так. По поводу звука. Вот слышно вот этот цик-цик-цик, это было вот свист. Все, теперь как нормально должно быть. Все, это уже интереснее. Цвет такой прикольный получился. Граната. Короче, как солнце ляжет, так он и будет. Ну, шагрень сильно большая. Я так понял, лака надо было слоя 3 для 3D эффекта лучшего. Ладно, этим потом как-нибудь займусь. Это не принципиально. Самое главное, что полностью починил. И аккумулятор. Сейчас можно опять ездить, наслаждаться. Вопрос насколько остается открытым. Поживем, посмотрим.